Привет, дорогой друг! В этом видео я рисую лодку, и ты уже можешь видеть этот процесс. Ее, в принципе, несложно нарисовать. На это я потратил около 10 минут на этот рисунок. Вот. Как ты уже заметил, сначала я нарисовал восьмерочку как элемент, от которого нужно отталкиваться, и далее накидывал более детальные элементы лодки. Сейчас ты все наглядно видишь и можешь спокойно все это повторить без усилий, без особых на то усилий. В общем, приятного просмотра, спасибо за лайк, просмотр, комментарий, подписку. Вот. Надеюсь, дальше также буду радовать вас видео своими.